Всем привет! Это я, FNAF World, или Никита 109К. Сегодня мы будем со своим братом записывать видео. Поздоровайся! Всем привет! Мы сегодня будем снимать 99 ночей, если кто не знает. Итак, мы заходим. Так, для двоих, клеит. Так, все, капец как быстро. Все, начинаем. Это потому что мы двое. Итак, ладно. Сейчас мы уже зашли. Рубить дерево, а я буду добывать еду. Да. Он будет рубить дерево. Я буду рубить дерево. А я буду добывать еду. Вот, все, я добываю дерево. Я, если что, в первый раз играю. Ну да. А как добыть дерево? Я же добываю. Топором, вот. А вот, все. Если хороший взять, если... А что за линии тут? Че? Что за тут линии? Печку ложи. В печку. Зачем? Потому что надо. О, кролик. О, вот эту печку? Да. Нет. А какую? А, вот эту? Костер. Еще положи. Вот. Ты Все. Все, идем исследовать. А что за крафт? Нет, я хочу крафт сделать. Я хочу сделать карту. Не знаю зачем. Так, вот одно у меня дерево. Интересно, когда ночь? А, большие деревья я не могу добывать. Так, все, добываю. И да, тут надо... Я вижу, что тут надо... Есть голод. Так, все. Так, это что у нас? Ладно. Я пошел делать карту, чтобы тебя увидеть. Вдруг ты потеряешься. Потеряешься. О, я уголь нашел. А что я не могу скрафтить? Потому что надо дерево и... Ну вот. О май гаш, как тебе объяснить? Дерево и вот эти старое радио. Да не семена! Я не знаю. А вот. Вот, можешь нормально? Вот, все, крафт. Все, я знаю теперь, где ты. Я поставил карту. Ой, у нас все. Тут какой-то дом. Я вижу, что ты домики утащишь, да? Я пошел к домику одному большому. Рома, а там безопасно будет? Не знаю. Ладно. Попадется. Так. Так. Да! Чё? Быстрее иди! Костер почти потушен. Иди дерево добывай. Дерево! Дерево! У меня одно только дерево осталось. Ты думаешь, я успею? Давай тоже добывай. Интересно. Ночь уже скоро наступит. У меня есть фонарик. Рома. Иду на свет. Так, я пойду-ка еще добуду. Добывать еду. Рома! Рома, там монстр! Где? Вон он. Все, иди в пень, монстр. Нам еще за едой надо ухаживать. Я знаю. Вот что надо. Все? Все, теперь доступно на 100%. Еще добывай. Я в эту игру уже играл. А, ой. А чё он? А, теперь он еще меньше начал. Давай. Так, Ну все. я пока добуду еще дерево. Итак, сейчас мы будем переждавать вторую ночь.
И сейчас на раз, два, три станет утро. Раз, у нас два. Так, надо бы костер. Пока что пофиг на него. Я нашел канистру, нам это поможет обтопливать. О, иди неси его. Но не сейчас, не сейчас. Не сейчас его сжигаем. Не, я не живодер, не буду кролика бить. Так. Итак, вот я забираю. Да блин. Так, выкидываю ветку. Так, все, а где я? Иди. Так, все, я правильно иду. Вот. Давай дом построим. Да какой тебе еще дом? А что? Какой дом? Так, Рома. Так, а как тут сделать хотя бы дом? Какой-нибудь. Да какой дом? Что? Какой дом тебе? Какой дом? Какой дом? Какой дом тебе? Какой тебе еще дом? Канистра пока что. Пусть канистра пока что тут побудет. Хорошо. А я пойду попутешествую. Так, о, ягода. Я ее съем. Я заберу хороший мешок мне. Так, а что у нас тут наверху? Какая-то вышка. Вышка я уже О, фонарик. Я уже эти лутал. Вот, на, фонарик. А как его подзарядить? Подождите никак. Ветродуй. Сядет, пусть сядет. Мальчик! Ой, волк! Волк! Там волк был. Нет. Так, я лучше его обойду. Трик, трак, барабарабум. Я канистру нашел. О, что у нас тут в тубзике? О, сундук. Уголь нашел. А я сундук нашел. Открывай. Тут топор. Нормально. Нормальный топор. У меня тоже хороший топор. Где? Я знаешь, вот мальчик, вот. Добываем его. А это прирученные собаки? Нет. А это что? Ночь, я бегу к костру. Беги. Потом мальчику пойдем. Потом. К мальчику зачем? Да ну, это... Ням. Надо. Ром, у нас и до сих пор... Ой, все, я уже тут буду. Я съем всю морковку. Да, ешь. Вот что я нашел. На детской площадке. А я фонарик нашел. Смотрим. Это что? Бедный волчара. Так, а на карте есть волк? Ну, показано на волке? Да, Нет? Есть пещера, это мальчик. Так, Мальчик, это самое главное. Вот почему нам... подожди. Ты сколько канистров нашел? Так. У меня пока что нет дерева, но нам пока что не пригодится. Вообще-то пригодится. Потом. Так. Видишь волка, сразу мне говорит. Ок. Ну, нет, не волка, а там кого-то другого. Там... Ладно, я пойду добуду дерево поблизости. Давай, я тоже. Все, возьми. У меня хороший мешок. Ой, это я сам возьму. Ну, дерево ложим вот сюда вот. Купим. Дерево ложим вот сюда вот. Все, положил. Итак, если что, сейчас будем мы развиваться. И пока что... О, курочка. Ням. Зачем? Ну ладно. Че, курочку хочу? Так, Ням. Никита, осторожно. Просто осторожно будь. А что, сейчас волк? О, стоп! Я нашел пасхалку. Тут написан сундук. Это
это не подсалка. Это если как уголь. Так, я вижу какой-то дом. Огроменный. Огроменный дом. Что будет, если в него зайти? Но я его и так находил уже давно. Так, зашел я в него и чё? Хороший мешок. Канистра! Канистра! Сундук! Добывай. Как добыть, если его надо открыть? Открыть. Добыть. Хороший мешок. Хороший мешок. У тебя есть уже хороший мешок? Да. Мне надо быть очень осторожным. Так. Не надо. Нормально. Еще один уголь. Мне понадобится просто. Так. Сундук вместо коричневого. Еще уголь, там монет. О, я уголь нашел. Иди, где вот Канистры? Нет, не канистру, а где... Куда его отнести? Где мы дерево ложим. Где дерево. Хорошо, вот, положил. Всё, и там пусть будет. Так, я нашел фонарик, так что он сам подержается? Да он не подряжается. А, Трак, барабу. Куда уголь улетел? так, я пойду к мальчику. Не А то- надо! Без меня не идти. Ладно, тут волки охраняют все. Потому что надо еще еду добыть, чтобы полная все было. Ох, ё-моё, туман. Что-то пугает меня. Так, а что у нас тут? Вентилятор? Плохой вентилятор. Туда... Ой, мне кушать хочется. Ладно. Ай, ай! Если тебя убьют, Кушать надо. Кушать. кушай по дороге. Если морковку там увидишь, что Так. сразу же Хороший вентилятор. хороший вентилятор разбери. А, нету. Плохой. И кусты видели, что там ягоды... Иди сюда, мне нужна крольчатина. Не ешь! Надо сначала... Ой. А я съел. Ну, нужно уже большую территорию... Ну ладно, большая территория. Ну, блин, мне хочется покушать. Дерево. Пусть прав. Мне надо есть, Рома. По дороге я тебя сейчас буду освещать. Ты по дороге... Вот. Иди сюда. Идем. Иди за мной. Пропусти и просто нажми. Сейчас, не. Я хочу посмотреть. Так. Ну ты просто умрешь и все. Да, твоя выживет. Ты где? Я видел, вот. Я хочу кушать. О, морковка. Морковки ешь. Вот морковка. 3 морковки. Ты где? Я около костра. Окей. А, вот, я вижу. У меня тоже есть фонарик. Сейчас я тебе дам еду. Надо сначала пожарить. Бегу. Я тоже хочу... Помогите. Помогите. Иди к костру, иди к костру. Я убегаю. Иди к костру. Вот кушанька себе. О, все. Да, наелся? Да. Сейчас нормально все. Так. Если что, каждую ночь, наверное, будет у нас что-то интересное. Иди, идем на ужин. Нет. Давайте под утро. Давай, Ром. Нам пока что дерево не нужно, потому что у нас костер 3-го уровня. И мы пройдем где-то 30 дней, может там. А, вот все. 30 дней. Ну, сразу. Ну ладно. 10 дней попробую. А это еще что? Лошадь какая-то. Ты где? Я не знаю. Ты что, в эту клетку пошел? Нет, конечно. Какую в клетку? А где пещера? Боже, все объясню.
Так, я сейчас буду добывать нам еду. Кушать, да, кушать. Я буду ее жарить. Я буду кроликов убивать. И добывай волков еще. Хорошим топором. Как я тебе их убью? Они меня сожрут сразу же. Они не сожрут. Наверное, если. Если я PvP-шер. Да. О, еда. Так, все, хороший мешок. О, это что? Фея! Ничего не просил ее. Она злая? Так, стой. Ну все, я сейчас умру, да, и... еда. Ром, иди к костру. Иди к костру, я сейчас туда приду. У меня куча еды. У меня тоже. Трик, трак, бара-бара-бум. Ничего, пока не устроено. Ого! У меня уже 10 мяска. Мясо? Да. Так, я ее, наверное, сейчас пожарю. Все, я ем. Ваня, мне... Посмотри, сколько у нас, Ром, тут мяса. Так, Ром, посмотри, сколько у нас мяса. У нас теперь 4-й уровень. идем до мальчика. Не, уже Я скоро... пошел к мальчику. Ладно, сейчас поем. Да, ешь, Все. иди за мной. А, нет, иди за мной. А зачем к мальчику идти? Чтобы спасти и получить... И... Сейчас у меня залагало. Вот ты. Волки. Сегодня вечером А это что сейчас? Это что сейчас? придется идти. Знаешь почему? Почему? Потому что сегодня будут на нас разбойники нападать. Нельзя к этому идти? Нет, больше не... Идем домой. Идем домой. Трик-трак, барабум. А они опасные? Они убивают. Если хочешь, умери. Не, я так быстро не хочу умирать. Так, я еще вот так вот пожарю. Ладно. Не пропускай, это очень важно. Так, что это? Это разбойник. Чего они такие страшные? Под оленем. И где они? Олень, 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 олень. Иди в жопу. Разбойник! Так. Чё ты разбойник? Чё ты разбойник? На. Вау! Мы их убили. Это какое-то личное топливо. У нас скоро топливо закончится. Стой. Забирай монеты. Так. Здесь больше разбойники не нападут. Наверное. Ну да, вот Эта серия слишком будет долгой. Ну, видео будет долгой. я пойду. Да. Так, я пошел к мальчику. Прям в ночь. Да, что? Ну, умрешь. А я пока что уголь заправлю. Один. Я, если что, броня, ты... Наверное. Ну, один уголь добыл. Так, я вижу, что ты уже пошел к... Так, у нас... Чё? Ой, у меня фонарик сломался. А там еще олень? Да. Ну, что... Там олень был? Да. Ну, фу, что... Знаете что? Я, короче, сейчас, наверное, знаете, куда пойду? Дерево их очень куча. Бензин. Я нашел бензин и дерево куча. А я нашел 2 сундука. Тоже поделишься, окей? Да, я какие-то сундуки. О, записка! Это не так. Хороший топор, нам уже не нужен.
Или нужен? Не пригодится. Нет, он не нужен. Я второй, если что, сундук открываю. Третий даже. Опять хороший топор. Угу. Вообще издеваются над нами. Ну, я мало хп. А я... А, костер тушится, точно. Ничего не делай с ним. Пока. Ничего не сделать с ним. Даже его не зажигать? А он что так быстро тушится? У нас такая уже большая зона. Стоп. Стоп. Знаете что? Иди, я убился. У меня есть хвост Банни. Да, верно. И что выберешь? Не знаю. Вот это! А, нет. Это? Хороший топор у тебя есть? Да. Фонарик у тебя есть? Да. Патрон выбери. Не знаю, зачем мне ладно, просто... Теперь нужен еж какой-то. Это левари. А? Левари. Виноград? Левари! Какой виноград? Револьвер? Да. Что-то вообще на револьвер не похоже. Это еж какой-то. О! Я что-то нашел. Ой. Не иди к мальчику, если что, не иди. Я тебе позову кого-то. Угу. А я пока что буду развиваться. Ну тут пока что... Так. Можно быть? Еду? Да, можно бы еду. Все, ночь? Да У блин. тебя не русская? Чё? У тебя не русская? А что? Не русская у тебя. Не знаю. Можно, конечно, нет. Все, у меня полная. Мне тоже надо. Так, надо бы костер еще подправить. Ну все. Дерево. А дерево нам не нужно, мы просто сжигаем. Так, мы максимум проживем тут 10 дней. Ну да, можно. Ладно. Если кто-то будет крафтить, я не умею. Короче, сейчас мы быстренько будем развиваться. Сейчас я буду показывать вам только интересные моменты. Нам не хватило, чтобы сделать максимальный костер, так что мы сейчас будем добывать. Так, под ночь как-то страшно добывать, потому что Потому что фонарик заряжается. он сам заряжается. Да, когда мы его не достаем. Ну, можно, конечно. Последнего дерева не хватает. Я бегу! Последнего дерева, давай. Мне 3. Все. Смотри, как он лустится. Теперь он огроменный у нас. Да. Это И- максимальный. И у нас... Да, идем на лушу, мы даже его не добыли. Рома, а это нормально то, что у нас 29 осталось? Чего? Топливо. Ну ладно. Ну просто иди, я мальчиком озабочусь. Так, вон тут карта. Идем к мальчику. Так, А надо 5 волков убить. так добывай пока что еду. Я буду убивать. Я их тоже... Давай. Добывай. Нет, дай мне ключик. Добывай, все, забери всю еду. Забери всю еду. Ой, Забирай, их тут много еды. потому что опять волк. Подходи. А волки полезные. Да, волк. Все, у меня переполнен. Иди. А я пока... О, сундучок. Я заберу мальчика. Забираю, я пока что открою сундук. Я тоже открою. Ты открываешь? Мне еще... Так, револьвер! Револьвер. Я его взял, и патроны. Я опять хороший мешок выпал. Да? Да. Он зачем-то это тут рисовал? Это олень. Так. Он зачем это рисовал? Прикинь, мы сейчас выходим, там олень. Вообще. Ладно, 66-й день. И, наверное, нам лучше
быстро достичь до 7-го дня. Так что Никит, добывай еду там. Добывай еду. я сейчас, наверное, всю пожарю. Я нашел птички. Бесплатные птички. Ого, сколько у нас тут еды. Ладно. Сейчас, наверное, мы дождемся до 7-го дня и начнем. Ну, и я вам покажу, что учиться на 7-й день. У нас уже 7-й день. Вот он. Итак, мы, Ром, идем к наковальне. Так, сейчас я посмотрю, где малыш. Так, где малыш? Я знаю, где он теперь. А ты откуда знаешь? Опять? Не обращай... Ну, волка можешь убить, конечно. Да, убивай волка. Да, еды нужно. Еда? Ты чего? Поставил тут еду. Ну, конечно, уже у меня все закончилось. Ну ладно, вот, Давай, Ром, мешок. вот очень много еды. Монетки бесплатно, монетки. Ого, сколько тут еды. Ладно, потом пожарим. Патроны. О, Забыл, куда идти. револьвер. Ой, да. Чё? Осторожно. Знаешь почему? А тут большой кабан. Все, Так, я открыла сундук. Рома! ну что, мне кабан? Да, Я их убью. все, отвечаешь? Так, пока сюда отвлечайся. Все, я убегаю. Я пока что. Ром, лучше всего убеги к костру. Костру. Кожа альфа-волка. Мне попалась кожа альфа-волка. Так, все, Ром, большие кабаны там. Не пойдем туда. Нет, мы потом пойдем. О, канистра! Канистра. Забираем. Идем к костру, потому что он будет нас уличать. А, я еще мясо пропустил. Мясо. Так, Потом пойдем, окей. да, можно потом пойти. Так, ладно. Фух. Так, я пожарю. И альфа-волк. А это еще шкура чего? Шкура альфа-волк. Я одну. А ну-ка, если ему дать вот этого. А где он? Его пока что нет. Мальчик, на, поешь. Не надо. Что, уличаемся? Да, я вылечаюсь. Сейчас полная будет, все, идем. Раз, два, три, сейчас. А куда идти? Ладно, идем мы, я помню куда. Сейчас. Так, все. Ночь! Запомни. Мощи! Так, мы теперь знаем, где девочка находится. Какая девочка? Девочка. Да, это девочка. И мы уже дошли до 8-го дня. Ладно, вам, наверное, будет скучно, где ночь. И я включу запись, когда будет... Мы сейчас пойдем к этой девочке. Итак, я на всякий случай возьму в руки револьвер. Обязательно. У нас открыто, тут можно перейти и... Так, что за инфо? Что-то зло приближается к вашему острову. О, Конечно. Всё, тут я пока что еду возьму. да, иди. Ну, в принципе, 5 еды достаточно. А нам надо убить 5 кабанов? А, 4 кабана. Ты что, мне не помогаешь? Так, убиваем. Все, получили ключ. Так, нет, еще один волк. Вообще-то, все, получили ключ. Зачем еще один волк остался? Ой, Так, я его издалека буду стрелять. Убил! да, открывай. Открывай быстрее. Надеюсь, там... Я тоже открою сундук. Ты пока что спаси девочку. Так, я пока что открою сундук. Так, надо быстрее вернуться, пока ночь не началась. Ой, это что за алмаз?
только один сундук. Мне тоже дали. Да? Все, идем. Где костер? Вон он там. Где? А, точно. Я его не открыл. Открываю. И что выпадает? Я так соединяю. Ну, пока что. А как взять мешок? Дай. Дай, подлечи меня. А откуда у тебя кожаная броня? Ладно, я получу. Ну, можно взорвать вот это еще идем. Ладно, идем. Вот еда, вот еда. Для Так. мяса, а ты бери эти. Да, бежим. Сейчас заберу все мясо. Никита, если увидишь такую траву, не попадайся. Какую? Вот эту. А что там? Ну, сам проверь. На языке. Там ловушка, смотри. Смотри, Ром. Откуда? А так желание вечером вернуться к своему огню. Да блин. Все, бежим. Знаешь почему? М? Это с этим. А то они захватят и разрушат все. Да. Вы это проверяли с Лизой? Ой, нас уже там ждут. А, нет. Вот он. Так, я поем. А где ждут? А, не. Так, что у нас какой мультик? Подожди, для подписчиков интересно, если кто не играл. Так. С арбалетами. Сейчас будет битва. И да, мы будем только снимать 10 пока что. Наверное, 10. Если Ну, не ты знаю. уйдешь мимо Яны. Ну, ладно. О, уже атака происходит. На меня два сразу же лезут. Самый главный. Али. Пошел вон. Нет, не трогай. Конечно, можно уже убегать. Где мой? Вот он. Все. Так, первый есть. С арбалетом. Убили. Фух, все. Пережили, все. Можно пока что не беспокоиться. Я пока что... Патроны. Патроны? И монетки заберу. Яны. А, нет, больше нет монеток. А, нет, есть, Рома. Вот они под этой. Эти? Да. Не, у меня что-то не показывает. Ну ладно. Синий цвет. О, вот наш ребенок. Стопай. Так, пожарю стейки. Я понял. Да, там сразу же 2 ребенка? Да? 13-й день уже? Как так быстро? Не знаю. Так, 13 дней мы уже прошли. На этом заканчивается видео. Так что все подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И пока. Подождите. Рома, иди сюда. К костру. Попрощаться. Зачем? Дай-ка мне относится. Дай-ка мне монеты собрать и сундук. Да, собери. Сундучок. Так, ты где? Ага, вот вижу тебя. Так, я вижу еще один. Мешок. А? Ну ладно, можно и так. Рома, идем к костру. Быстрее. Ну да. Так, как его выбросить? Так. Так даже удобнее стрелять.
Все, идем. Все, давай прощаться. Сейчас, подожди-ка. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока!